друзья! Мы продолжаем для вас проводить прямые эфиры в рамках Школы здоровья Томской академии долголетия. Сегодня прямой эфир, тема его – храп, апноэ сна, постназальный синдром. Мы на прямой эфир пригласили врачей, а именно Станислава Николаевича Кочерова. Здравствуйте. Дмитрия Александровича Ермакова. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, что же такое апноэ сна? Как нам с ним жить или бороться? Возможно ли что-то сделать, чтобы храпа не было у человека? Ну и так далее. Мы все вопросы будем задавать уже в конце вашего выступления, а у меня большая просьба всем присутствующим отключить телефоны. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые слушатели. Немножко поговорим давайте, что такое храп-синдром и синдром обструктивного апноэ сна. Ну, что такое храп, наверное, знаете все. Да? Это достаточно распространенная проблема. Страдают ими и взрослые, и даже дети. Храп и достаточно вещь неприятная, создает дискомфорт и самому храпящему, и членам семьи. Ну и есть такая тоже проблема, которая сопутствует храпу, это синдром обструктивного апноэ сна. Как оно происходит? То есть храпящий человек, не нужно объяснять, что это такое, все это знают, видели. И во время храпа возникают такие неприятные моменты, когда храпящий человек вдруг перестает дышать на несколько секунд, вплоть до минуты. И затем возникает громкое всхрапывание, после чего человек либо просыпается, либо глубина сна его становится меньше, дыхание восстанавливается, и снова человек начинает дышать. Но спустя некоторое время, как правило, снова возникает храп. Что это такое? Значит, эта остановка дыхания, оно имеет термин. Это синдром обструктивного апноэ сна. Это состояние, которое характеризуется наличием храпа, затем прекращением легочной вентиляции, прекращением дыхания и возобновлением. Это сопровождается грубой фрагментацией сна и избыточной дневной сонливостью. Остановки дыхания вот эти во сне и храп, они не так безобидны, они вызывают нарушение сна, они препятствуют наступлению глубокой фазы сна, что впоследствии может приносить дискомфорт и даже проблемы со здоровьем. Каждая остановка дыхания во сне сопровождается частичным пробуждением мозга, которое необходимо для возобновления дыхания, что в свою очередь нарушает сон, нарушает структуру сна, качество сна. Сон бывает при этом беспокойный, не освежающий. Утром беспокоит слабость, разбитость, а в течение дня таких пациентов возникает сонливость, раздражительность, сниженное настроение. Храп и синдром обструктивного апноэ сна подлежит классификации, и самые распространенные из них, они отличаются по тяжести. И критерием для определения тяжести синдрома обструктивного апноэ сна является так называемый индекс апноэ-гипопноэ. Это количество остановок дыхания во сне в течение за 1 час. Легкая степень – это от 5 до 15, умеренная, средняя от 15 до 30 и тяжелая – до 30 и более остановок дыхания в час. То есть это, если грубо, то это 1 остановка дыхания за 2 минуты и чаще. От чего возникает? Что происходит во сне при данных симптомах? Когда человек засыпает, наступает расслабление мышц ротоглотки, увеличивается податливость стенок ротоглотки, а дыхательные пути на уровне ротоглотки у нас мягкие. И возникает из-за увеличения податливости стенки глотки, возникает ее вибрация. Человек храпит. Если податливость стенки увеличивается, то возникает их спадение на уровне глотки и возникает апноэ сна, остановка дыхания механическая. Далее вступает кислородное голодание,
Мозг это улавливает и дает команду организму на пробуждение. Либо человек либо просыпается, либо глубокая фаза сна прекращается, наступает поверхностная фаза сна для того, чтобы сделать вдох. В это время тонус мышц ротоглотки восстанавливается, человек всхрапывает, вздыхает, и наступает частичное его пробуждение. То есть храп и апноэ сна возникает тогда, когда наступает глубокая фаза сна и расслабление организма. Что происходит, что еще способствует фазе храпу и апноэ сна? Это суженные изначально анатомическая предрасположенность, суженные просветы дыхательных путей. На слайде, на диаграмме, это нижняя диаграммка, это ожирение, это гипертрофия небных миндалин, и это маленькая нижняя челюсть. Все это суживает просвет дыхательных путей на уровне глотки, тоже способствует храпу и апноэ сна. И верхняя стрелочка вверху, снижение давления в просвете ротоглотки возникает при носовой обструкции. Это искривление перегородки носа, либо полипы в полости носа, либо, в общем, заболевания полости носа, которые вызывают затруднение носового дыхания. Все эти три фактора, снижение давления в просвете дыхательных путей, суженный изначально просвет дыхательных путей и увеличение податливости стенки глотки и вызывает как раз храп и остановку дыхания во сне. И если мы вернемся к предыдущему слайду, сужение просвета дыхательных путей, наиболее частое сужение просвета ротоглотки – это ожирение. У пациентов с ожирением первой степени и выше вероятность синдрома обструктивного апноэ сна в 8-12 раз выше, чем у пациентов без ожирения. А у пациентов с ожирением третьей степени отмечается апноэ сна более чем в 60% случаев. Вот перед вами магнитно-резонансная томография у пациента с нормальной массой тела слева и с избыточной массой тела, с ожирением. Жировая ткань откладывается в стенках дыхательных путей и вызывает их анатомическое сужение. На правом слайде это показано стрелочками. И на данном сравнительном слайде видно, что по сравнению с дыхательными путями человека без ожирения буквально в 2 раза сужен просвет дыхательных путей. А вот перед вами картинки, фотографии ротоглотки у пациентов с нормальным весом слева и с ожирением справа. Видно, насколько сужен просвет дыхательных путей на правой картинке. Сужению просвета дыхательных путей может также способствовать гипертрофия небных миндалин. На слайде, на данном 3 картинки, здесь тоже объяснять не требуется, все прекрасно видно. На данной картинке показан механизм храпа и апноэ дыхательных путей. Слева, здесь пациент показан сбоку, пациент лежит на спине в норме при дыхании слева, и при храпе и апноэ сна справа происходит спадение дыхательных путей на уровне ротоглотки и нарушение дыхания. К чему приводит храп и апноэ сна, остановка дыхания во сне, показаны на данном слайде. Это гипертония, нарушение ритма сердца, атеросклероз, гормональные расстройства и неврологические расстройства. Возникают данные осложнения вследствие, во-первых, частыми пробуждениями во сне при данной патологии, нарушения глубоких фаз сна, что вызывает нарушение вегетативной нервной системы. А снижение качества сна вызывает нарушение неврологические расстройства. Далее. Клиника. Как проявляется синдром обструктивного апноэ сна? Указание на храп и остановка дыхания во сне. Чаще всего, конечно, это
На это указывает, обычно пациент не помнит, когда он храпит, но на это указывают члены семьи, близкие, которые присутствуют во время сна данного пациента. Синдром обструктивного апноэ сна нарушает качество сна, что приводит к выраженной дневной сонливости и неосвежающем сне. На картинке, на фотографии видно типичная картина человека, который страдает храпом и обструктивным апноэ сна. Человек такой одутловатый, то есть ожирением страдает, видно, и сонливостью. Такие люди зачастую, то есть человек уснул буквально с книжкой в руке. Это тоже часто сопутствует данной проблеме. Артериальная гипертония может косвенно указывать на храп и синдром обструктивного апноэ сна. Преимущественно ночная и утренняя, то есть утром повышенное давление по утрам, причем зачастую плохо коррегируется приемом препаратов. Учащенное мочеиспускание ночное, 2 и более раз за ночь, причем если допустим, при заболеваниях мочевыводящих путей, при простатитах, уретритах, здесь возникают ложные позывы на мочеиспускание, то при синдроме обструктивного апноэ сна мочеиспускание, человек просыпается с полным мочевым пузырем. Затруднение дыхания, одышка, приступы удушья во сне могут беспокоить, могут нет, не всегда этот симптом беспокоит пациента. Отрыжка и изжога в ночное время. При обструкции дыхательной, при попытках вдохнуть возникает иногда, зачастую, поступление желудочного содержимого в пищевод и ротоглотку, что вызывает отрыжку и изжогу. Это тоже косвенный признак, может указывать на нарушение дыхания во сне. Ночная потливость. Далее утренние головные боли, снижение потенции, депрессия, апатия, раздражительность. Эти симптомы возникают в связи с нарушением качества сна. Диагностика. Как врач распознает косвенные признаки храпа и нарушения апноэ сна. Храп, указание остановки дыхания во сне, это пациент указывает при жалобах, приступы удушья тоже, учащенное ночное мочеиспускание, изжоги по ночам, головная боль, дневная сонливость. Это жалобы пациентов. И внешние признаки. При осмотре пациента врач обращает внимание на ожирение, что проявляется внешним видом пациента, и объективно это увеличение окружности шеи. Дальше. Ретрогнатия, микрогнатия. Это маленькая нижняя челюсть. Это при аномалиях развития. Тоже они могут косвенно указать что пациент предрасположен к храпу и апноэ сна. И гипертрофия небных миндалин. Это тоже врач при осмотре может видеть. Сопутствующие заболевания тоже являются косвенными признаками синдрома обструктивного апноэ сна. Артериальная гипертония. Почему она возникает? Во время остановки дыхания во сне возникает стресс организма. В кровоток выбрасываются стрессовые гормоны, адреналин, норадреналин, что приводит к пробуждению, что дает мозгу команду на пробуждение, которые, в свою очередь, вызывают сосудистый спазм стойкий и нарушение артериального давления. То же самое может вызывать и ночные нарушения ритма сердца. Ожирение говорили, сахарный диабет может тоже быть вызван постоянным выбросом стрессовых гормонов. Нарушение функции щитовидной железы. Есть и объективные критерии диагностики синдрома обструктивного апноэ сна. Это полисомнография. Есть приборы, которые регистрируют нарушение сна, остановку дыхания во сне и нарушение ритма сердца, кардиограмму, нарушение ЭКГ, нарушение дыхательных движений.
Значит, эти препараты полисомнографы называются. И вот справа на слайде показывается кривая, которая отображает параметры организма, по которому тоже можно уже объективно диагностировать как храп и нарушение дыхания во сне, так и сопутствующие нарушения, которые которые сопутствуют храпу. Лечение, прежде всего, это снижение массы тела. Это основная, значит, причина храпа, нарушения апноэ сна и основная проблема, которую нужно решить. Причем достаточно эффективно снижение массы тела очень эффективно снижает тяжесть храпа и тяжесть ночных остановок дыхания. Уменьшение массы тела на 10% улучшает параметры сна, параметры дыхания на 50%, наполовину. Это обычно значит, снижение на 1 степень снижения тяжести храпа, апноэ сна, снижение индекса апноэ-гипопноэ. В рамках рекомендации на коррекции индивидуального образа жизни это является совет по прекращению ограничению курения. Курение вызывает хроническую химическую травму дыхательных путей, что в итоге приводит к снижению тонуса мышц и слизистой ротоглотки, что способствует прогрессированию храпа и апноэ сна. Пациентам с нарушением дыхания во сне рекомендуется прекращение курения. Правда, здесь есть палка о двух концах. Зачастую, когда человек бросает резко курить, особенно при длительном стаже курения, это может спровоцировать повышение массы тела. Поэтому у пациентов длительно курящих с избыточной массой тела рекомендуется вначале коррекцию массы тела, а потом уже бросить прекращение курения. Ограничение приема алкоголя. Алкоголь утяжеляет тяжесть апноэ сна, поскольку он приводит к расслаблению глоточной мускулатуры и понижает порог реакции мозга на гипоксию, на остановку дыхания. То же самое касается и ограничения приема снотворных и транквилизаторов, которые также вызывают расслабление мышц ротоглотки и снижение порога реакции мозга на снижение дыхания. Даже при усиленных транквилизаторах, усиленных снотворных препаратах в инструкции написано, что препарат противопоказан при синдроме задержки дыхания во сне или при синдроме ночном апноэ сна. Позиционное лечение. Храп апноэ сна является позиционно зависимым. То есть на спине апноэ сна усиливается, в положении на боку и лежа уменьшается. Поэтому мы даем рекомендации пациентам избегать сна на спине. Как это можно во сне добиться? На данном слайде показан один из способов коррекции лечения. На спину у футболки пришивается кармашек, туда кладется теннисный мячик от большого тенниса. Пациент во сне ложится на спину, возникает дискомфорт, который вынуждает пациента поменять позу на боку либо на животе. Вот один из методов лечения. Также можно повысить изголовье кровати, приподнять. Это приводит во-первых, это приводит к оттоку жидкости в нижнюю часть тела, уменьшает отек слизистой ротоглотки, так и вызывает смещение мягких тканей ротоглотки вниз и тоже уменьшает вероятность возникновения храпа и апноэ сна. Есть гимнастика, которые повышают тонус мышц ротоглотки, поскольку ротоглотка и мягкое небо – это мышцы, их можно тренировать. Значит, здесь на данном слайде показаны упражнения, которые могут способствовать укреплению мышц ротоглотки и тоже уменьшению храпа и остановки дыхания во сне. Дальше есть препараты, которые
улучшают дыхание, уменьшают тяжесть тоже храпа, апноэ сна. Есть полоски для расширения носовых ходов. Они, значит, такие полоски приклеиваются к крыльям носа. Полоска, она представляет собой пружину, она стремится разжаться и растягивает крылья носа, чем облегчает носовое дыхание и тоже уменьшает тяжесть храпа и остановок дыхания во сне. Следующее приспособление для лечения апноэ и храпа во сне – это применение ортодонтических приспособлений. Но, значит, их подбирает уже стоматолог-ортодонт. Они, значит, так называемые капа от храпа, они вызывают смысл их в фиксации нижней челюсти в выдвинутом положении, что также уменьшает передний-задний отдел ротоглотки и уменьшает храп и снижение дыхания во сне. Дальше есть внутриротовые приспособления, так называемые. Есть вот одно из них, так называемое экстралор, внутриротовое устройство. Тоже кому-то может помочь. На самом деле все вот эти приспособления внутриротовые, они индивидуальны. Кому-то подходят, кому-то нет. Но они есть, они имеют место быть и тоже помогают. А есть так называемые электромеханические подбуживающие устройства. Вот он, один из них, крепится на руку как часы, как браслет. Это электронное устройство, которое улавливает звуки храпа во сне и посылает, при возникновении храпа, посылает электрические импульсы, которые подбуживают пациента, уменьшая глубину сна и таким образом уменьшая вероятность наступления апноэ сна. Имеет некоторые недостатки, противопоказано, не подходит при тяжелом апноэ сна, потому что вызывает при частых остановках дыхания во сне, постоянно подбуживают мозг и снижают таким образом глубину сна. Ну и если партнер по кровати тоже храпит, может также улавливать звуки храпа и вызывать ложное срабатывание этого устройства. Есть фармакологические препараты. Значит, напрямую они не снижают, не вызывают облегчение храпа, но снижают его симптомы. Они основаны на эфирных маслах, который вызывает так называемую смазку ротоглотки, уменьшение сухости слизистой. Эффекта как такового не дают при храпе, но симптомы немножко облегчают. Они есть, тоже они продаются, препараты в аптеках. Есть хирургическое лечение храпа. Хирургическая коррекция направлена на уменьшение, на увеличение просвета ротоглотки. Современные подходы к лечению храпа, апноэ сна, значит, сейчас призывают очень аккуратно подходить к данному методу лечения. Потребность в хирургической коррекции апноэ сна может дать только лор-врач при индивидуальном осмотре. Все очень индивидуально, и, значит, данный метод лечения показан не всем, но иногда он действительно эффективен, например, при гипертрофии миндалин и при гипертрофии небной занавески. Также хирургическое лечение при храпе и апноэ сна показано при нарушении носового дыхания, при носовой обструкции. Это искривление перегородки носа, полипы в полости носа. Здесь коррекция носового дыхания достаточно эффективна. И если она есть при храпе и апноэ сна, она, конечно же, показана, и она облегчит симптомы. И при тяжелых формах апноэ сна, либо средней степени, есть так называемая СИПАП-терапия. Это неинвазивная вспомогательная вентиляция легких. Это прибор, который поддерживает постоянное давление в дыхательных путях. Каков механизм его действия? Мы уже, значит, рассмотрели этот вопрос, что при
храпе и остановке дыхания во сне эти симптомы возникают при снижении давления в дыхательных путях на уровне ротоглотки. При возникновении, при вдохе возникает вакуум, дыхательные пути спадаются, возникает храп, апноэ сна. Данный прибор, вот на схеме показано на третьей картинке, на самой правой, данный прибор позволяет постоянно держать давление в дыхательных путях постоянно повышенным, что препятствует спадению дыхательных путей на уровне ротоглотки. Их тоже много. Подбор СИПАП-аппаратов, они выглядят вот следующим образом. Происходит тоже индивидуально. Как правило, это лечение средней тяжелой и тяжелой степени апноэ сна, когда предыдущие методы лечения неэффективны. Ну и кажется достаточно громоздким данный метод лечения, то есть он предусматривает ношение маски, ношение внутриносовых приспособлений во время сна. Но, однако, эти приборы позволяют избежать ночной остановки дыхания и очень хорошо улучшает качество сна. Пациенты, как правило, быстро привыкают к ним и либо постоянно их используют в течение жизни, либо их используют частично, не каждый день, не в первой фазе, в первой половине ночи, когда наиболее глубокие фазы сна наступают, и улучшается качество сна, улучшается самочувствие, и пациенты привыкают, и достаточно активно их используют. Да, недостатком является то, что приборы достаточно дорогостоящие, поэтому их подбор индивидуален, и подбор, конечно, обязательно нужно участие врача. У меня все. Благодарю за внимание. Готов ответить на вопросы. Скажите, пожалуйста, а стоит человека будить, когда дыхание у него прекратилось во время храпа? Тревожить? При остановке дыхания, да, конечно. Но человек, если его не будить, он проснется и так. Вот. Но если будить при храпе и при остановке дыхания, да, можно, и это имеет место быть. И даже так называемые имеются и электронные подбуживающие устройства. Поэтому, да, при храпе, может быть, не каждый раз, а при остановке дыхания, конечно. Надо будить, да? Или не стоит? Вредно. Пусть храпит. Если не будете будить, проснется сам. Да. От громкого храпа? От громкого храпа, от остановки дыхания мозг почувствует недостаточность кислорода и даст сигнал на пробуждение. Понятно. Скорее, Спасибо. да, скорее здесь просто это повод обратиться к врачу, чтобы скорректировать данные нарушения и подобрать лечение. Ко второму вопросу. Доброе утро, уважаемые слушатели. Хочу вам рассказать про такую патологию, как постназальный синдром. К врачам разных специальностей постоянно обращаются за помощью пациенты с жалобами на ощущение скопления слизи в задних отделах полости носа и стекания ее по задней стенке глотки. В англоязычной литературе для определения данного состояния используют термин postnasal drip. В русском языке пока не существует какого-то словосочетания, чтобы объяснить этот термин. Буквальный перевод с английского выглядит довольно неправильно. Кашель с задними отделами полости носа. Поэтому чаще используют определение синдром постназального затекания, постназальный синдром. Ретроназальные выделения, что совсем неудачно. Рабочее название данной патологии в современном мире – постназальный синдром. Так что это такое постназальный синдром? Это состояние,
не самостоятельное заболевание, а ряд клинических ситуаций, при которых в результате воспалительного процесса в полости носа, околоносовых пазух, носоглотки и без каких-то явных причин отделяемое из полости носа стекает по задней стенке глотки в нижележащие отделы дыхательных путей. Однако это состояние может быть расценено как вариант нормы. И если не обнаружено явных причин, пациенту может быть рекомендовано лишь принять ситуацию такой, какая она есть. Актуальность проблемы заключается в том, что данное состояние является одной из распространенных причин амбулаторных обращений к лор-врачу. В группе пациентов с патологией полости носа, околоносовых пазух при активном сборе жалоб доля таких пациентов составляет около 10%. То есть из 10 пациентов каждый 10-й предъявляет жалобы на стекание по задней стенке глотки. История вопроса. Долгое время эта категория пациентов оставалась без должного внимания. Большинство врачей подобное состояние обычно объясняют пожилым возрастом, недавно перенесенной простудой или просто трактуют как вариант нормы. Практический врач ежедневно сталкивается с 1-2 пациентов, жалующихся на постназальное затекание. Однако не все из них получают должное внимание. Долгие годы постназальный синдром является предметом оживленной полемики. Еще Франк дал определение глоточной формы хронического катара. Эта статья написана на латыни, достаточно давно, является, возможно, первым описанием постназального синдрома. Написана она была в 1794 году. Первый деятельный анализ был проведен в 1866 году Добель. И данное этим вопросом определение в настоящее время является, пожалуй, наиболее точным и лаконичным. Постназальный катар, который может быть как острым, так и хроническим, и он в своей большей степени является проявлением других заболеваний, чем самостоятельной патологией. Маккензи и Макдоналл определяли постназальный синдром как американский катар. В связи с его большей распространенностью в США по сравнению с Европой связано, по мнению авторов, с сухим и пыльным климатом. Долгое время в США постназальный синдром использовали в качестве диагноза. В Великобритании такой подход критиковали и все больше подчеркивали разногласия по поводу принципиальных медицинских вопросов по обе стороны Атлантики. В настоящее время термин является спорным во всем мире. В США при выявлении патологии верхних дыхательных путей рекомендуют использовать термин «кашлевой синдром верхних дыхательных путей». В Великобритании термин «постназальный синдром» также подвергается критике со стороны пульмонологов, лор-врачей. Было предложено обозначить данное состояние термином риносинусит. Придерживаются сходной позиции, удерживая, что постназальный синдром является в большей степени симптомом, чем проявлением самостоятельного заболевания. Причины и механизмы развития. На протяжении многих десятилетий постназальный синдром рассматривали как следствие широкого круга патологических состояний, начиная от воздействия факторов внешней среды и заканчивая системными заболеваниями, например, гипотиреоидизмом. Клиническую значимость синдрома подчеркивает тот факт, что он изолирован или в сочетании с другими заболеваниями является очень распространенным. Интересным представляются результаты проспективного исследования причин хронического кашля. У 54% обследований выявлен постназальный синдром, у 28% гастроэзофагеальный рефлюкс, у 7 хронический бронхит, 31 бронхиальная гиперреактивность, у 12 другие причины. И у одного причину установить так и не удалось. При этом почти у четверти обследований отмечалось сочетание 2-3 причин в 3%. Таким образом, уже на протяжении более 200 лет не утихают споры по поводу места значения постназального синдрома в медицине. Большую полемику вызывает и определение механизма при постназальном синдроме. Согласно привычным представлениям, отделяемый из полости носа просто стекает по задней стенке глотки в трахеобронхиальное дерево и вызывает появление кашля. В последние десятилетия приоритетным направлением современной оториноларингологии и пульмонологии стала концепция Гроссман. Единые дыхательные пути – одна болезнь, согласно которой воспаление верхних и нижних дыхательных путей следует рассматривать как единый патологический процесс. Ярким примером такой взаимосвязи является аллергический ринит и бронхиальная астма, которые зачастую всегда сочетаются. Слизь, продуцирующая бакловидными клетками, эпителий, железами собственного слоя слизистой оболочки, служит защитным барьером, помогающим удалять инфекционные агенты на своем протяжении респираторного тракта.
По этой причине при сочетанной патологии сложно предположить, что слизь в носоглотке – результат изолированного поражения верхних дыхательных путей или заброса в носоглотку из нижних. Для того, чтобы нам понять, что такое слизь продукция, нужно ввести нам понятие мукоциллярный клиренс. Мукоциллярный клиренс – это движение слизи, которое обусловлено однонаправленными колебательными движениями ресничек мерцательного эпителия слизистой оболочки дыхательных путей. Основные механизмы нарушения клиренса – это гиперпродукция слизи и нарушение ее эвакуации. Во многих случаях они, как правило, взаимосвязаны. Так, повышенная секреция, как правило, сопровождается нарушением функции мерцательного эпителия и ухудшением мукоциллярного транспорта, что приводит к стагнации слизи и застою. Хроническая гиперсекреция слизи может возникнуть при разных заболеваниях носа и околоносовых пазух. Полипы, отечная слизистая оболочка, искривление перегородки носа, гипертрофия нижних носовых раковин, гребни, шипы перегородки носа, ну и другие патологические состояния. Как правило, приводит к изменению направления мукоциллярного клиренса и застою назального секрета. Постназальный синдром выделяют первичный, когда истинную причину, несмотря на комплексное обследование, так и не удается выявить. И вторичный, когда причину возникновения удается установить. И второй вариант является наиболее перспективным, так он как подлежит какому-то лечению. В первичном варианте лечение, как правило, очень трудно подобрать. Среди детей наиболее частая патология – это аллергические риниты, аденоидиты, синуситы, гастроэзофагальный рефлюкс, полипозный риносинусит, анатомические аномалии полости носа, мукоциллярная дисфункция, иммунодефицит. Среди взрослых – аллергический ринит, синусит, полипозный риносинусит, анатомические аномалии полости носа, курение, воздействие химических факторов, субатрофический ринит, атрофический ринит. Клинические проявления синдрома, согласно концепции Добель, считались: первое – это ощущение скопления слизи в задних отделах полости носа, стекание ее по задней стенке глотки, симптомы усиливаются по утрам, больные просыпаются с дискомфортом в глотке, однако при осмотре глотки отсутствуют какие-то признаки воспаления или изменения. Второй признак – покашливание, особенно ночью, утром. Однако при аускультации легких патологических изменений на рентгенографии врачи-терапевты, пульмонологи не обнаруживают. Третий – частое отхождение слизи, сгустков, которые иногда бывают оранжево-коричневого цвета. Зачастую пациенты приносят и показывают их. Клинические проявления постназального синдрома носят неспецифический характер. Диагноз основного заболевания часто не может быть установлен на основании только истории заболевания по ценным данных осмотра. В качестве дополнительных методов диагностики используют аллергологическое обследование у аллергологов, компьютерную томографию околоносовых пазух носоглотки, эндоскопическое исследование полости носа и носоглотки, а также разные методы оценки мукоциллярного транспорта. Эндоскопическое исследование полости носа и носоглотки, если обнаружится патология полости носа и носоглотки, то в таком случае мы говорим о эндоскопически позитивном постназальном синдроме. И данной категории пациентов, как правило, можно помочь. При отсутствии патологических скоплений слизи синдром определяется как эндоскопически негативным, и прогноз не очень благоприятный. Ключевым моментом в купировании проявлений постназального синдрома считается лечение основного заболевания. Однако на практике такой подход не всегда эффективен. Во многих случаях даже после курса лечения по поводу основного заболевания ощущение стекания слизи по задней стенке глотки сохраняется. При заболеваниях полости носа, околоносовых пазух и носоглотки, сопровождающихся постназальным синдромом, используют разные методы лечения. От длительных курсов антибиотикотерапии до эндоскопических операций на внутриносовых структурах и околоносовых пазух. Результаты многочисленных исследований свидетельствуют о том, что систематическое промывание полости носа стерильными изотоническими растворами морской воды не обеспечивает заметного облегчения у больных с постназальным синдромом. То есть клинически доказанная эффективность не обнаружена. Основным методом медикаментозного лечения на современном этапе является применение интраназальных кортикостероидов. Большинство пациентов боятся их использовать, так как боятся, что у них возникнет ожирение, и это гормональные препараты. Хочу сделать акцент на то, что интраназальные глюкокортикостероиды не
при применении системная их биодоступность составляет, как правило, менее 1%, то есть в кровоток они практически не попадают. И они очень плохо всасываются из желудочно-кишечного тракта. То есть вероятность развития каких-то изменений от системного применения глюкокортикостероидов равняется практически нулю. Ну и в качестве заключения хотелось бы сказать, что анализ современной научной литературы показывает, что существует ряд принципиальных разногласий в диагностике и подходах к лечению больных с постназальным синдромом. Большую полемику вызывает само определение этого синдрома. Традиционный подход, направленный на лечение основного заболевания, во многих случаях не избавляет пациента от мучительных жалоб и не позволяет существенно повлиять на качество жизни. В настоящее время представляется необходима разработка патогенетически обоснованных алгоритмов обследования, лечения таких пациентов, проведение мультидисциплинарных исследований с привлечением представителей разных специальностей, что, возможно, поможет найти ключи к решению этой сложной проблемы. Спасибо за внимание. Есть вопросы? Скажите, пожалуйста, я вот каждое утро промываю нос с солевой водой. После этого у меня возникает ощущение прокашляться. Через какое-то время я откашливаюсь, и у меня со слизью. Это связано с синдромом или это что-то другое? Такого не может быть при промывании носа. Промывание носа, прежде всего, это метод, который относится к плацебо. То есть он не приносит никакого положительного эффекта, и степень научной доказательности этого метода лечения равняется нулю. То есть если это вам приносит какое-то удовольствие, облегчение, пожалуйста, вы можете этим пользоваться. Но вы должны понимать, что это гигиеническая процедура, то есть для чего вы ее используете, мне непонятно. Нос промыть. Ну а зачем вы промываете? Ну там же слизь есть всегда. Слизь должна быть всегда в полости носа. Слизистая оболочка навсегда покрыта слизью. А это вот то, что я промываю, это способствует тому, что протекает слизь? Ну, здесь вопрос очень сложный, как бы я постарался озвучить это все, что проблема до сих пор не решена и пытаются ее решить. И если вы хотите, если у вас такая проблема есть, нужно заниматься обследованием, а потом заниматься лечением. То есть вы идете на прием к терапевту, к лор-врачу, вам проводят обследование. Если что, вас направляют к аллергологу, делают эндоскопическое обследование, томографию. И если причину находят у вас, вы позитивный пациент, вам можно помочь. Если причину не находят, ну, тогда подбирать что-то другое. Спасибо. Есть еще вопросы? Благодарим наших гостей. Странно, что нет вопросов. Это Да. достаточно часто встречается. Может быть, сегодня нет вопросов. Не стесняйтесь, задавайте. Да. Есть такая возможность напрямую доктору задать вопрос. Не надо найти на прием. Вот в этом зале. У нас большие сомнения, что никто не храпит и ни у кого не стекает. Храпят очень часто. Вот один вопрос созрел. Храплю, говорю, уже 30 лет. Причем не было ни одного из клинических проявлений, чтобы начаться. 44-й размер, не пила, не курила. И вот такая беда. Какой еще может быть, какая причина, если вот исключить все, что сегодня говорили? Ну, я делала увалопластику, и небо там под это самое, но все еще храплю. Вот и хочу прийти к вам в клинику. Причин их на самом деле много, причин храпа, то есть и механизм возникновения, как вот мы на диаграмме смотрели, сужение, просвет дыхательных путей, снижение тонуса и снижение давления. Вам делали увалопластику, вам один из факторов устранили, сужение просвета дыхательных путей, а дальше уже нужно смотреть за функцией, за тонусом, ну, за другими механизмами возникновения храпа и их потихоньку исключать. Иногда бывает, что не удается полностью эту проблему решить, и тогда врач рекомендует подбор СИПАП-терапии, так называемой, то есть так называемый аппарат, СИПАП-аппарат, который является своеобразным таким костылем, который
в общем, помогает пациенту в восстановлении функции дыхания во сне. Я пробовала, но не подходит такие отеки утром. У меня остановка дыхания была 350 раз за ночь. После, вот, когда сделали операцию, и это, оно снизилось. Самая большая остановка до 20 секунд дыхания. Ну вот, и, естественно, я и не сплю, и, и ничего не могу поделать. Более полную информацию могу дать вам, если придете на прием. Давайте посмотрим и уже там уже подумаем, что, чем можно вам помочь. А у детей тоже может быть храп? У детей тоже может быть храп, Тоже. но в основном это, конечно, Взрослые. это но взрослые, да, у детей тоже может Мгм. быть при гипертрофии небных миндалин, гипертрофии аденоидов. Может быть и лечение здесь хирургическое. Но и тоже при аномалиях развития, челюстно-лицевых каких-то аномалиях. А тоже кто нужно чаще, смотреть. мужчины или женщины храпят? Неважно. Не делится на половые. По половому признаку Да. не делится, в принципе одинаково. Но почему-то чаще Особенно- всегда говорят, что мужчины храпят. Вот женщины говорят, вот Женщины, вторая наверное, рано половина. встают. Ну, наверное. Раньше встают, И более слушают. внимательны. Подслушивают. Есть еще вопросы? Да. Я подойду к вам. По гимнастике. Гимнастика мышц ротоглотки. Здесь тоже надо понимать, что это не панацея, она не приведет к полному избавлению от храпа, но может уменьшить тяжесть. Зачастую может быть на 1 степень тяжести снизить. Но этот метод лечения, лечение храпа, он должен быть в комплексе, и это один из факторов, который может облегчить. А как Храп. часто к вам обращаются с причинами храпа? Часто люди? Мне кажется, Достаточно редко, потому Редко. что храп в обществе это не воспринимается как большая проблема, и пока еще понятно. нету, да. Я бы хотел Не немножко обращают внимания, да? добавить. Да, мало Проблема большинства. храпа в том, что проблема одна, а причин много. И зачастую все причины достаточно трудно устранить. И Вот. выявить, наверное, тоже очень трудно. Ну да. Это глубокая диагностика. Вы вон сколько перечислили. А может быть, еще есть причины, Конечно. которых мы не знаем. Но есть еще вопросы? Есть аппараты по диагностике храпа? Полисомнографы пока что в нашей клинике пока их нет. В Томске есть. В Томске есть, да. Мы тоже изучаем этот вопрос, и, вероятнее всего, они появятся со временем. Достаточно дорогостоящее оборудование, и в последнее время проблемы с закупками. Ясно. Но будем надеяться, что они будут у нас. Ну что, друзья, нет вопросов? Говорим большое спасибо нашим гостям. Спасибо за внимание. Да. До новых встреч.